почти зима, почти надежда. Почти зима, осколком льда, неумолимо холодна, писала миру письмена, и одинокая звезда читала строки на стекле, от удивления мерцая. Мы телом были на земле, скорбя, тоскуя, замерзая, но где-то там, едва дыша, одолевая покрывало ночных снегов, почти душа для новой жизни оживала. И даже власть почти зимы ее порыв не погасила, она рвалась сюда, где мы. Зачем? Что здесь ее прельстило? В любви другим служить спеша, желая страстно быть собою, свидетель Бог, почти душа открылась нам уже душою. И в этот вечер роковой случилось так под небесами, уже душа с почти зимой сумела встретиться глазами. В лучах восторга и войны, что загорались тихо между, познали обе стороны почти любовь, почти надежду. Освобождаясь от оков, душа смеялась и летала, а следом таянием снегов зима в раскаяниях рыдала. «Ах, да чего ж ты хороша!» зиме пролепетала нежно хмельная чистая душа, найдя свою уже надежду. Снега в начале декабря отлились жгучими слезами. Не зря, мой друг, поверь, не зря все то, что происходит с нами.